А как я это открыла? Блять, кажется, там звук баганулся. Я ничего не понимаю, блять, что за звук начался. Ладно, валим отсюда, я не знаю, что это за звук. Я все подорвала, блядь. Гений на детективе. А я не знаю, что делать с этим болторезом. А, болторез типа где... Ой, блядь, кто нахуй тут заведующий? Это пиздец какой-то.